Ребят, всем доброе утро. С вами Анжела Рустимовна, внучка Джаваира Махмидовича и Михаила Ибрагимовна. Начинаю с криминальных новостей. Значит, катувание, да, переследование моей семьи, это меня, одинокой мамы, инвалида, да? моей малолетней дитины. Значит, дело дошло уже до того, что решили проверить, да, спевробитники в черной форме. ВП номер один, это сковородное дело. Документы. Участковый решил проверить документы, если у меня документы на ФОП. То есть, это называется, мы вас спокойно оставим, будем надалее катуваты, будем, будем, с вами изучаться. И все дело для того, чтобы вы да, искать причину, за что можно зацепиться. То есть им неспокойно, нервы продолжают трепать. Напоминаю, что есть статья за доведение. Это я хочу, когда будут смотреть по садове особы. Это видео. Я обращаюсь ко всем и хочу сделать это публично. О том, что с сотрудниками полиции продолжается катувание в отношении моей семьи. Значит, они ссылаются Повноважение полиции. Статья 23. Основные повноваженные полиции. Полиция здесь не проведена, это профилактическую деятельность, спрямована на запобегание в чинению Вот они решили, что в отношении меня и моего малолетнего ребенка, да, что искать какие-то, что я роблю какие-то правопорушения. Я хочу вам сейчас включить аудиозапись. Я ее вчера записала, наш разговор. И чтобы это было подтверждение моих слов, ну, послушайте. Доброго дня. Это единичный офицер полиции, старший лейтенант полиции Пельчук Евгений Юрьевич из Одессенского а? отдела полиции. Ага. Дивите, звонила с такого привода, а вы там на месте в себе в кофейне, нет? А что вы хотите? Дивите, мне этот документы дозвольные для кофейни вашей. ФОП раз. Дозвільні документи на вас варіант потрібні. На підставі чого? У вас є рішення суду? Навіщо нам рішення суду? Ну от документи я буду давати тільки на основанні р... по рішення суду. Так у нас в законі України про насполіцію прописано, що. Ну, Це у вас, ще раз говорю, тільки по рішенню суду. Будете мене тартувати, я обращуся в всі СМІ і скажу, що ви тартуєте мене і малолітню дитину навіщо так говорити, якщо це не є так? А я ще раз говорю, тільки по рішенню суду, будь-які документи. Тобто так, на та добровільні основи ви не хочете йти на контакт? Ну, все, ладно, тільки по рішенню суду, ребят. Ну, це ж не потрібно рішення суду. Пот... Мені потрібно, ні, мені потрібно. Ви переслідуєте мою родину, що ось цих год. Ви переслідуєте мене, там, а відню дитину. Я ще раз наголошую. Тільки за рішенням суду. Дивіться, ми, як працівники поліції, маємо право перевіряти у який? Дивісті, де, де, де це зазначено? На який закон ви посилаєтесь? Я ссилаюсь на закон України понад поліцію, у нас є превентивні заходи. Так, події, я достаю вашу книжечку, та я така? Ви ж знаєте, що вона в мене є. Так, звісно. Сейчас, ребят, продолжу одну секундочку, пожалуйста. Сейчас, секундочку. Надо срочно ответить на звонок. Олеля, у меня прямо эфир. Я тебе скинула сейчас ещё номер. Ага. Давай, спасибо большое. Сейчас мы дослушаем с вами запись. Сейчас я вернусь. Ага. Ладно. Да. Ну, яка стаття? Може, можете звернути на 23-тю статтю закону України про поліцію там прописано превентивні та поселтичні заходи. Ні, а от саме, ні, я хочу повністю, щоб її розкрили. Там же не написано, що ви можете винести право перевірять, час 23, да. діяль, так, на що на а саме положення поліції. Президент Поколенович Нісоцент дійснює превентивну та профіопічну з'єднаність спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень. Так, на який пункт де... ви спілаєтесь? Ну, пункт, там, де профіопічні та превентивні заходи. Так, а я не віжу. А от перше, 에, ну, спрямовано, подивіться, і тут зазначено спрямовано на запобігання вчиненню правопорушень. Яке правопорушення Я зробила. Yes. Совершенно верно. Якщо є ну, можливість, що ви здійснюєте підприємницьку діяльність без державної реєстрації. І щоб це перевірити, ми повинні перевірити ваші дозвілі документів. Офіційно документи. насилайте мене листа і будемо спілкуватися. Тільки офіційно. Добре, я вашу позицію почув. Не позицію. Чи Будемо спілкуватися тільки по документам? От прийшліте, будь ласка, офіційно мені документи і я вам офіційно надам відповідь. Добре? То -то, вот так, ребят. То есть <клес> они сели таким методом пойти. Значит, видя, что на вылаживает, да, говорит о насилии, она продолжает говорить о насилии, о том, что у нас продолжается в Республике Украина, да, не только в городе Запорожье, но и по всей Украине. Вы прекрасно все видите. Видите, как людей сбивает бьют проявляют насилие и физическое и моральное. Прекрасно видите, как начали избивать не только мужчину, начали избивать женщин. Напоминаю, что я и свидетелем избиения женщины, Лилечки. Это случилось 31 мая 2023 года в помещении РТЦК ТСП Днепровского района. Значит, уголовное дело открыто, открыто но на сегодняшний день никаких продвижения по этому делу нет. Что очень даже неприятно от слова совсем. Буду ждать, что они там какую-то бумажку напишут, буду ждать от них кляузу. Значит, если они решат ко мне туда прийти, ну, что-то там тортуватым мне, я им просто сочувствую. Я поеду в военный госпиталь в городе Запорожье, и вместе со своей дочерью и буду просить помощи прямо там у ребят. Просто там у ребят. Просто просить помощи. Значит, от государства на ребенка жодные копейки не отримаю. Жодные копейки. У меня было превышение доходов на одну гривну, и мне решили убрать пособие, как одиноко мамы и мамы, малоимущий Какое вы имеете варвары вообще отношение к моей семье, я не могу понять. Значит, вы умеете только, идет узурпаться власти, вы умеете только оббирать людей, не помогать людям, а только оббирать. Вы их оббираете, прям в смысле этого слова. Я хожу на рынок, да, периодически, потому что закупаю продукцию, да, сырую сыровину для, своих, для, своего маленького мафа. Если вы думаете, посадовая суба, что я там зарабатываю миллиарды, вы глубоко ошибаетесь. Если вы думаете, что я буду кому-то взятку давать, нет, я не буду. Я прекрасно вижу, как люди скупляются, как бабушки эти. Я прекрасно ну, вот в АТБ вижу, да, как бабушки рано утром встают и занимают очередь, чтобы купить самый дешевый вот этот социальный хлеб. Вы поставили, вы не поставили людей на колени, вы их бросили, вы уже по ним ходите, вы по ним ходите, понимаете? И если они считают, что мы их не рабы, если ты открываешь свой рот, открываешь рот, как это раб, открыл рот на своего рабовладельца, то что, когда так это вообще быть такого не может, понимаете? Поэтому я жду от них письма, и сегодня позвоню уповноваженному по правам человека в городе Запорожье координатор, потому что прошло уже больше месяца, а психологические допомоги мне так и не надали. И пойду к нему, схожу вместе со своей дочерью. Вот пусть они занимаются этим вопросом. Я надеюсь, что не будут кричать, что Анжела Рустемовна занимается бумажным терроризмом, да, как они это любят кричать. Молчать я не собираюсь они, видите, то передают угрозы, чтобы я заткнулась, иначе я поеду на СИЗО или еще там хуже. То за бизнес пришли. Ну, короче, решили полностью онклюзер, знаете, вот как все включено. И, ребят, переходим к хорошим новостям. Сегодня ровно месяц, как я открылась. Значит, как я вам обещала, 11 сентября будут готовиться манты в прямом эфире. Точнее, время это будет где-то в 16, между 16 и 17 часами. Значит, готовить буду полностью <laughs> и пробовать будем с вами тоже. Ну, вы на расстоянии, а я вживую. <laughs> Желаю своему бизнесу только процветания, только расширения. Чтобы у нас все получалось, мы идем полным ходом, мы не оборачиваемся назад, идем только вперед, как бы нам плохо не было, да, трудно не было, я извиняюсь, неплохо, а трудно не было. Очень рада, меня это для меня душино тем, чем я занимаюсь. Получаю от этого кайф. Сегодня на продажу спекла, это два шоколадных кекса и спекла, это яблочную шарлотку. Сегодня вечером буду чучхелу делать, вчера не успела, вчера на были, было кое-какие дела переделать. Буду чучхилу делать, это гранатовую и вишневую. Чучхелу людям очень понравилось, чучхела идет хорошо, раскупается. Также есть орешки со сгущенкой, да, и на завтра также есть трубочки со сгущенкой. Вы знаете, когда готовишь, да, готовить я люблю, я успокаиваюсь, я успокаиваюсь, вот это моя медитация, это моя реабилитация. И, конечно, хочется, так как э, посадовые особы, которые должны надавать допомогу, да, но они надают не допомогу, они надают катувание 127 часть 3, а именно групповое катувание. Это физическое, психологическое. Почему? Потому что когда тебя катуют э, психологически, твое физическое состояние не улучшается, а усугубляется. И также напоминаю, что наша сила это в объединении, да, разом мы сила. Смотрите Тараса с Одессы, смотрите Медиакор, Доста. Спасибо ребятам, что не опускают руки, да, очень рада. Огромный привет Сереге из Днепра, который помог мне приобрести на время холодильник под десерты. Огромный привет девчонкам, которые меня поддерживают. Огромный привет моей биологической маме, моей названной маме и всем людям. Огромная благодарность за то, что меня поддерживаете. Никто не говорил легко, но я хочу сказать, если сдаться, обратного пути нет. Поэтому все будет хорошо. И напоминаю, завтра у Анжелы судебное заседание на будем рассматривать. Я там жалобу писала, я вот уже столько написала, надо посмотреть, какую, из них завтра будем рассматривать. И я, кстати, сделала путем публичного извещения о том, что судова Влада, да, которая в городе Запорожье была ликвидирована, значит, использует мой номер в своих рекламных целях, насылает мне на Вайбер свои электронное приглашение, на что я сказала, что я подам, они мне должны платить, именно платить за рекламу, и быстренько они состряпали мне бумажное приглашение на судебное заседание. Потому что, еще раз напоминаю, номер используется в повестках да, в электронном виде тогда, тогда ты пишешь заявление, официальное заявление о том, что ты разрешаешь, чтобы тебе присылали информацию в электронном виде. Напоминаю, что Анжела Русемовна находится под охраной. <laughs> Мне более спокойней. <laughs> Очень приятно, что ты как человек, да, вот нужен все-таки в этом мире. Кто захочет поддержать мой канал, карточка есть в описании. Можно, в принципе, на сегодня сделать расстояние такой подарок. Я не напрашиваюсь, просто намекаю. Будет очень приятно. Все, ребят, всем хорошего дня. До эфира или в 4, между 16 и 17 часов будем с вами готовить, как я обещала, манты. Манты будут с бараниной. И, может быть, добавлю немного тыквы. На связи.